везде эксплуатируют, я смотрю. Уважаемый господин специальный посланник, коллеги, мы рады вновь вас приветствовать в Москве с учетом динамично развивающихся событий на земле в Сирии. Такие встречи весьма своевременны и полезны. Your Excellency, Mr. Special Envoy, dear colleagues, we are glad to once again welcome you to Moscow. Taking into account how dynamically the situation on the ground is developing in Syria, such negotiations are timely and useful. Мы ценим тот хороший контакт, который установился между нашими представителями и Организацией Объединенных Наций. Отмечаем регулярный, доверительный характер нашего диалога. We appreciate the contact that has been established between our representatives and the United Nations. The contacts between them are regular and are trustworthy. Среди прочего, мы эффективно взаимодействуем в рамках Астанинского процесса, где ООН участвует в качестве наблюдателя. Inter alia, we are cooperating within the Astana format, where the UN participates as an observant. И благодаря усилиям, которые в том числе развиваются на основе результатов Конгресса Сирийского национального диалога в Сочи, удалось добиться и существенных результатов в борьбе с терроризмом в Сирии, и в решении гуманитарных проблем, а также в продвижении по политическому треку в соответствии с резолюцией 2254. And these efforts, which were in part developed thanks to the Congress of the Syrian National Dialogue in Sochi, we've managed to achieve substantial success when it comes to combating terrorism, resolving humanitarian issues, as well as promoting progress on the political track in accordance with the Resolution 2254. И Россия, Турция, Иран, как страны-гаранты договоренностей, достигнутых между правительством и оппозицией в рамках Астанинского процесса, будут продолжать свои усилия с тем, чтобы добиться дополнительных результатов в интересах установления прочного и надежного мира в Сирии. В ближайшее время планируются встречи и на уровне политических директоров, и рассматривается вопрос о новом саммите Астанинской тройки. Russia, Turkey and Iran, as guarantors of the agreements reached between the government and the opposition within the Astana format, will continue to apply additional efforts to achieve solid and sustainable peace in Syria. And soon we have a number of meetings planned on the level of political directors, and hopefully that will soon lead to the decisions to promote the resolution of the situation in Syria. And we will convene another trilateral summit to resolve the situation in Syria. Вот. И, конечно же, я бы хотел отдельно высказать наше очень позитивное отношение к тем шагам, которые лично вы предприняли по установлению каналов взаимодействия с сирийским правительством и различных оппозиционных сил. And I would like to highlight the positive approach to the steps that you have personally taken in order to create channels of communication with the Syrian government and with the Syrian opposition. Это в полной мере соответствует тем критериям, которые заложены в резолюции 2254, где идет речь о необходимости начать подлинный политический процесс, ведомый и осуществляемый самими сирийцами при содействии ООН. And it is fully in line with the criteria laid out in the Resolution 2254 when we talk about the need to start a genuine political process which is led by the Syrians with the mediating role of the United Nations. И по нашему убеждению решающим шагом к началу такого процесса станет завершение формирования Конституционного комитета, который, я думаю, в самое ближайшее время сможет уже начать свою работу. And we are convinced that the decisive step in this is the formation of the Constitutional Committee, which we will hope soon will be able to start its work. Так что у нас действительно очень насыщенная повестка дня. Рассчитываю, что мы сегодня обсудим все эти и, возможно, другие интересующие вас вопросы. So we do indeed have a vast agenda ahead of us, and I hope that today we will discuss this and many other issues of interest to you. Thank you.
Thank you so much, Foreign Minister Lavrov, for the warm welcome to Moscow. It's always a pleasure to visit Moscow. And of course, it goes without saying that if we should be able to move forward on the political process, we will need the continuation of the close cooperation between Russia and the United Nations. Большое спасибо, господин министр. Большое спасибо за теплый прием здесь, в Москве. Для меня всегда радость посещать Москву. И, безусловно, если мы хотим добиться прогресса на политическом треке, нам нужно очень честное сотрудничество между Россией и Организацией Объединенных Наций. In the few months I've now since I took up my assignment, I've had regular contact with your people. And I've been to Nur Sultan or Astana once, and I think we have managed to establish a very good working relationship. За те несколько месяцев со времени назначения меня на мою позицию я постоянно поддерживала контакты с вашими представителями, и я уже один раз был в Астане, и я думаю, что мы смогли установить прочные контакты между нами. And of course, the basis for this close cooperation is of a joint commitment to Resolution 2254, and the key of moving forward on the political track and agreement that there cannot be a military solution to this conflict. И, безусловно, основа для нашего сотрудничества – это наша общая приверженность положениям резолюции 2254 и наша вера в то, что для того, чтобы продвинуться на пути политического диалога, нужно всячески избежать каких-либо военных решений. 8.5 years, the conflict has obviously been going on for too long. It's created deep division within the Syrian society and untold suffering. Конфликт длится уже 8,5 лет, это, безусловно, уже слишком долго, и данный конфликт привел к разделенности в сирийском обществе и к страданиям сирийского народа. I'm therefore very pleased that we now seem to be closer to establishing the Constitutional Committee. I'm very thankful for the work done by Russia on this. И я рад видеть, что мы сейчас приблизились к созданию Конституционного комитета. Я очень благодарен России за проделанную ей работу. As you know, I will be traveling to Damascus early next week, and I'm very much looking forward to continue what I hope will be constructive and good discussions, and hopefully it will enable us to move forward in finalizing the establishment of the Constitutional Committee. Как вы знаете, в начале следующей недели я посещу Дамаск, и я очень надеюсь на конструктивные и полезные переговоры там, для того, чтобы мы смогли продвинуться на пути создания и формирования Конституционного комитета. And as you know, I'm also in close contact with the opposition, the SNC, and continuing parallel discussions with them on this. И, как вы знаете, я также поддерживаю тесный контакт с оппозицией и буду также с ними продолжать тесные переговоры. But of course, the Constitutional Committee should be a door opener to a broader political process. And I've also emphasized that we need confidence-building measures. Конституционный комитет это станет дверью к более широкому политическому процессу, и нам нужны меры укрепления доверия. One possible confidence-building measure could be the release of substantial number of detainees and more information on missing persons. But there could be other issues as well. И одной такой мерой для укрепления доверия – это освобождение огромного количества задержанных лиц и пропавших без вести. Это может быть одна такая мера, но я думаю, что мы лично обсудим это в деталях. Obviously, I'm also looking forward to discuss the situation in Idlib. It's a very difficult situation, and I hope that the cooperation between Russia and Turkey will help to stabilize the situation in Idlib. И, безусловно, я также ожидаю того, что мы обсудим ситуацию вокруг Идлиба. Там она действительно очень непростая. Я надеюсь, что при сотрудничестве России и Турции мы придем к стабилизации ситуации в Идлибе. And last but not the least, I'm also hopeful that we will be able to discuss how we can also improve international cooperation when it comes to the Syrian file. We also need, to heal the division within the international community and to work united behind Security Resolution 2254.
И, наконец, я думаю, что нам нужно обсудить пути улучшения международного сотрудничества по Сирии, потому что нам нужно преодолеть разделенность, которая существует по этому вопросу и в международном сообществе, и тогда мы сможем вместе работать над тем, чтобы выполнять положение резолюции 2254. But once more, thank you so much. И еще раз большое спасибо.